Всем здравствуйте, договоренные ребята. Меня зовут Максимус или не Максимус. Меня не существует, я просто анимация, я Максимус. Я не настоящий, я Максимус. Меня не существует. Меня нарисовал какой-то Максим. Я думал, что я настоящий, но это просто мультик. Посмотрите меня, но меня не существует. Я Максимус. Я Максимус. Меня не существует, я не настоящий, я просто рисовка. Я рисовка не настоящий. Это все, что вы видите. Это просто анимация. Меня на самом деле не существует никогда. Меня не существует, потому что я просто не настоящий. Поэтому, ребята, если вы меня увидите, я просто не настоящий.